Добрый день, друзья! С вами М2 Development, меня зовут Владислав. Сейчас мы находимся на квартире, которую сдали вот-вот недавно. Это двушка, 56 квадратных метров в жилом комплексе Губернский. Давайте посмотрим, что у нас вышло. Расскажу по работам, которые были произведены на этом объекте. На полу здесь идет два покрытия. Это плитка в коридоре и кухне и ламинат в комнатах. На стенах везде наклеены виниловые обои, потолки везде натяжены, освещение где-то точки, где-то светодиодная подсветка, а где-то будут установлены люстры. Давайте пройдем по комнатам, посмотрим, что получилось у нас в каждой из них. Это у нас кухня. Здесь на полу также у нас плитка, стены оклеены виниловыми обоями, компаньонами. Одна стена выделена отдельным видом обоев и 3 в едином стиле. Смонтирован натяжной потолок и точечное освещение. Также было дополнительно смонтировано несколько розеток на рабочей зоне. В дальнейшем здесь будет стоять угловая кухня. Здесь у нас зона ТВ и зоны бытовых розеток, которые будут использоваться в качестве подключения микроволновых печей, блендеров и прочего. Пойдемте посмотрим, что у нас получилось в других комнатах. Сейчас мы попадаем в гостиную. Здесь уже немного другое напольное покрытие, это уже ламинат с микрофаской. По зонам здесь будет находиться зона ТВ, под ней специально смонтирован блок розеток. В этой части комнаты будет находиться диван, зона отдыха. Возле подоконника смонтирован блок розеток, для того, чтобы удобно было на подоконнике заряжать какие-либо сотовые телефоны, планшеты и так далее. Подсветка штор выполнена в виде светодиодной ленты. Здесь в дальнейшем будут висеть шторы и будет интересный такой заполняющий свет. Также здесь из этой комнаты есть выход на балкон, мы сейчас вам его покажем. На балконе у нас уложена плитка, такая же, как в коридоре и кухне. Балкон здесь утеплен. Утеплен он пеноплексом, смонтирован широкий подоконник и стены окрашены по малярному флизелину. Потолок смонтирован натяжной. На этом балконе не получилось смонтировать точечное освещение, потому как окна очень высокие, подходят близко к потолку. Здесь был смонтирован светодиодный настенный светильник. Его света вполне достаточно, чтобы здесь было комфортно находиться. Также на балкон выведен блок розеток, потому что он будет использоваться в дальнейшем как зона отдыха и, соответственно, выключатель для освещения самого балкона. Эта комната у нас хозяйская спальня. Здесь в дальнейшем будет размещена кровать. Рядом с кроватью смонтированы блоки розеток и выключатели для прикроватной тумбочки, чтобы можно было заряжать какие-то гаджеты. Выключатели у нас идут на настенный бра, который расположен над кроватью. В этой части комнаты смонтирована такая ниша, возведена перегородка, в которую будет упираться двери купе. Смонтирована закладная на потолке. Здесь у нас нестандартная конфигурация шкафа будет в дальнейшем. Дверь будет проходить вот так и немного закрывать вот этот выступ. Это коммуникационный канал, его, к сожалению, никак по-другому обойти не было возможности. Но для того, чтобы шкаф получился полноценным, он будет у нас здесь достаточно глубокий, а здесь узкий под какие-то небольшие вещи. Также здесь смонтирована трасса под сплит-систему. В дальнейшем здесь будет навешена сплит-система, которая будет запитываться напрямую от автомата. Сейчас мы находимся в санузле. Санузел здесь небольшой, чуть менее 4 квадратных метров, но достаточно интересно выполнена раскладка плитки. Здесь у нас идет отбортовка и выделение одной стены плиткой из той же самой коллекции, но немного другого оттенка. Смонтирована ванная, смонтирована раковина с тумбой, зеркало с подсветкой и в углу смонтирован унитаз. Также здесь размещен электрический полотенцесушитель, потому как в принципе в жилом комплексе Губернский нет возможности монтажа водяного полотенцесушителя, не предусмотрено застройщиком. Итак, друзья, вот такой светлый и классный ремонт у нас здесь получился. Пишите в комментариях, что вы думаете об этом ремонте, ставьте палец вверх. С вами была компания М2 Development, меня зовут Владислав, пока!